по поводу ходы, которые у нас есть, вы знаете, что полицейские, около 250 полицейских, они сопровождают все время для того, чтобы не допускать какую-то провокацию. Во всей, как бы, вот... Общая численность полицейской, которая будет задействована для того, чтобы охранять правопорядок, около половиной тысяч человек. В Киеве, когда непосредственно были 27 числа, у нас есть еще достаточно времени подготовиться. Здесь будут задействованы, кроме полиции Киева, будут еще приданные силы, будут приданные силы национальной гвардии. Мы, в принципе, когда пройдет от Владимирской области, до, до лавы, и по всему маршруту мы отрабатываем охранные меры. И все. Ожидаемое количество участников до 20 тысяч было заявлено в УПЦ Московского патриархата, с ними мы тоже проводим работу, мы будем отслеживать основная масса, основная масса участников, которая пройдет уже по Киеву, будет завезена с территории Украины из паломники на централизованном автобусе. Сейчас хода, насколько нам известно, это 150 человек, которые идут с направления Святогорской лавры и до 1000 человек, которые вышли из Тернопольской области. Здесь мы ожидаем, здесь при входе в Киевскую область мы будем работать, наши сотрудники охраняют. У нас есть полная информация о лицах, которые есть. Ну, пока там не наблюдается ни псовских десантников, ни подавляющее большинство молодых людей спортивных. Это женщины, это там, взрослые мужчины, женщины, которые совершают паломничество ну, к такому празднику, как День Крещения России. Религиозный акт в нашей стране возможен любой, не противоречащий и не несущий опасности другим. Поэтому, если церковь Московского патриархата решила провести такую ходу, они имеют на это право. Если есть среди них чудаки, которые идут в обнимку с портретом царя Николая II, каждое право имеет право быть чудаком. А вот где то, что мы не будем терпеть? то, что вы сказали, вы высказали о страхах, что якобы есть какие-то тетушки, которые придут и свергнут эту власть в Киеве и установят истинную московскую власть под Николаем II. Этот все бред, который нам пытаются навязать э, политиканы, которые играют на религиозных вещах, мы не допустим. Вот совершенно ясно и точно вам говорю. Я не знаю того тетушки или того э, э, молодого человека спортивного происхождения, как сказал Андрей, который рискнет э, использовать эту ситуацию для дестабилизации в Киеве. У нас есть достаточно и сил, и решимости, и воли, и даже его слишком много, чтобы эту ситуацию пресечь. Поэтому киевлянам не за что переживать. За что мы переживаем? За то, что когда сюда подъедут большое количество верующих, пожилых людей, женщин и так дальше, это будет деструктивными силами использовано для проведения какого-то террористического акта или э, какой-то бузы, с тем, чтобы это не было использовано. И именно вот на это направлены наши все усилия обеспечить безопасность этой, этого момента. Поэтому э, мы связались очень ясно дали понять э, свои принципы и свои пожелания э, тем руководителям церкви, которые организовывают это мероприятие, и э, из тех политиков, что мы там увидели, мы тоже им очень ясно сказали э, простым языком чего от них ожидаем и как надо делать так, чтобы не получились некоторые нюансы, как мы, например, наблюдали в Одессе 2 мая. И поэтому у нас здесь есть и опыт, и понимание ситуации, и никто это не пускает на самотек. И очень прошу радикальные проукраинские организации немножко остыть. У государства хватит сил и возможности эту ситуацию пресечь. Поэтому не надо дополнительно закручивать энергию здесь. Вот такая моя просьба.